Ребята, всем привет! Сегодня ко мне пришла посылочка вот с этого магазина. Ссылочка в описании, все подписываемся, переходим по ссылочке. Она очень добрая. С вами я, Соня, и моя сестренка Тася. И мы начинаем открывать. Итак, первый подарок это вот 4 письменника. Упаковка 100 из 10, потому что это очень все круто упаковано. И сейчас мы с Тасей вернемся и откроем. Вот мы с Тасей уже упаковали, и нам вот не такой открыватель рубанский, как у всех там, например, о, схематичный обзор, спасибо за заказ. И конфетки нам как раз двоим с Тасей, ну, еще брата последний. Вот. И шампанские, и второй слой теперь распаковывать. И как раз Тася уже этим и занимается. Но мы тоже с вами не будем сочи. Хотя у меня просто такой ну да ладно. Руками там. Скажите, как это фотор? Все обзоры на ромашку переходила. Мне тоже нравится. Вот ты сестра не хочет делиться мной. Ой. Ну, я заказывала не такой, а вообще-то розовый. Ну ладно. Кажется, инкогнитете, видите, слайм, он чуть-чуть протух, как бы сказать. И, во-первых, он еще продулся. Сейчас мы попробуем выгрести, но я думаю, это не поможет. Итак, первый слайм, с которого мы начнем, он называется... Он просто супер. Ой, смотрите, какой он глянцевый. Легко таскать из баночки. Ну, там чуть-чуть. По сравнению с слайм-шоп. Вообще, это подвинем, что ли? Стой. Считать то, что он видный, мне кажется, он нормальный, но видите, чуть-чуть стоит на руках, но баночки нашли. Конечно, это всего чуть-чуть долго, ну, конечно, даже мох шоколад, не стану идти. Очень туда не нравится. Так, следующий слайм, попкорн. Шоколадом. Так, давайте его вот сейчас брать, по-моему, ромашку делать по-разному, ну кому-то там, по-моему, попался лимонный, вот, но лимон, очень мне пожалела.
вообще на 2 дня портится, так что... Так, следующий слайм это Дональд Дак. Он пахнет, кажется, он пахнет мультиваркой. Смотрите, какой пряник. Да, он больше мультиваркой. Конечно, я думаю, он будет очень интересный. Смотрите, какой пряник. Я вам считаю. Пряник, это как получается? Получается? Элмерсон. Да, прям на всю комнату пахнет этим мультифруктом. Кстати, это слайм достаточно тяжело. Вот такой немножечко. Не знаю, с чем это связано. Сейчас я мыслю. Я всего сделала, но вроде бы, ну, чуть-чуть осталось как-то. Ну, отлично. Главное не то, что он приедал баночки. Главное, что он пока. О, просто бомбезный слайм. Бомбезный. Запахом. Я первый раз вдохнула именно вот в слайм. Рядом со слаймом. Короче. Так, я просто играю в игру. Не играть, потому что цепь нравится, когда мощь. Все. Вот, какой я добавлю специально. Это слайм, рот слайм, по-моему, кранчи или оранжевый. В общем, он очень глянцевый. Вот. И так, он очень хорошо тянется. И хрустит. Теперь это мой самый слайм. Вот, только чуть-чуть сделаю вот это. Сейчас будет... Давайте так. Вот, готово. Всё. Кстати, я хотела сказать, что с баночки так делаем. И это у меня очень ну, теперь готово. Блин. Спасибо большое Ромашке за такие вкусные подарочки. И, конечно, за такие крутые и глянцевые слаймы. Конечно, меня очень расстроило то, что слайм немного разбился. Как сказать, немного, да, весь пакет. Но я не буду винить Ромашку в этом, конечно, она не виновата. Все знают нашу почту России. В общем, я сделала вывод, мы с Стасей сделали. То, что эти слаймы, вам всем сказать, и то, что это ничего страшного. Такое бывает, даже когда есть слайм, который